А вы знаете, какие секреты скрывают ваши двери? Готовы узнать, как небольшие и незаметные детали решают судьбу всей двери? Тогда поехали! Петли-бабочки для тех, кто любит просто. Их не нужно врезать, прикрутил и готово. Как быстрая еда в мире фурнитура. Выглядит просто, но если дверь тяжелая, могут устать быстрее других. Врезные петли – классика. С характером. Они прячутся в торец двери и коробку. Выдерживают серьезные нагрузки, поэтому их любят массивные двери. Подойдут для тех, кто ценит надежность и аккуратный вид. Скрытые петли. Маги-невидимки. Петли, которые прячутся внутри двери. При закрытии их вообще не видно. Создают эффект парящей двери. Стильно и современно. Сомневаетесь в выборе? Пишите, и мы сделаем это вместе.